Сегодня у нас вторник по ветру. Вчера только погода более-менее наладилась. И вот чуть-чуть припорошило снегом. Но такой ветруган был ночью. Его весь сдуло, как видно. Где-нигде есть. Много следа было в прошлый раз. Сейчас прогуляемся по-быстренькому, посмотрим. Может получится. Что за погода? Что, козы тут походили или что? Да, козы походили. Я думал, нора. Козы, козы, козы. Одни. Да пошли. Вот он тут находил, накрутил. Я обошла только вот этот лесок. Я уже в середине. Непонятно, где собака. А где зайца след? Ну да, заходи так ближе к середине, а я буду сейчас вот так вот край этот топтать. А, Чива, может, в нору пошла? Я смотрю, вон норы или что это? Так, ну я не знаю, надо ждать. Тихонечко. Может, сейчас лесу выгоним. Ты взял ее? С полем. Спасибо. Она здесь может быть просто не одна. Но если одна, то сейчас Чива должна выйти. Ну по-любому Чива там где-то работает, потому что так просто чтобы лиса не выбежала с норы.
Я ее подранил по-любому. Она легла. Ну сидит, пускай сидит. Сейчас может дойдет, да мы ее доберем. Она где-то там лежит посреди поля. С первого я в нее попал. Мне плохо видно было, когда она только вышла вот здесь за кустами рядом. Так бы я, конечно, ее... Осталось только Чиву забрать. Может, это еще не последнее. Давай выходи, иди сюда! Иди сюда! Иди сюда! Чива! Все, хорош. Так хочется тебя похвалить, но кто тебя отправлял в эту гору, а? Блин, погодка стала супер, да? Так, надо добрать вторую лесу, пошли, чё. Пошли. Чё, пойдем. Нашла ее след. Не в ту сторону. Чё? Капец здоровый лис. Вообще. Здоровый лис. О. Ну что, вот, получилось. И вторую ничего не получилось. Я увидел, как он идет по канаве. Сбежал, оббежал его. Ну и добрал. С какого выстрела. С третьего тоже получилось, что 3 раза пришлось стрелять. Ну, в итоге 2 хищника добыто, 2 крупных лиса. Особенно вот этот второй очень крупный лис, вот такой тяжелый. Лиса. Да, это лиса, она на нас смотрит. Мы ее все равно не возьмем, пускай.
Это та, что тут бегает, наверное, постоянно, мы ее видим. Сегодня какой-то лисий день. Я надеюсь, что лисья зайчик. Здесь кукуруза на нем росла, на этом поле, оно кормовое. Здесь должен быть заяц. Ну и вот тут мы нашли несколько следков. Если получится, если повезет, то может поднимем. Блин, тут везде низ, везде лед. Ты, Оля, держись края тут. Вот так вот иди вдоль, а я вглубь зайду, посмотрю. Ну тут еще можно почитать следы. Немножко. На льду. Снежок просто оставался. Ого. Здесь прям зайчик находил. Короче, он где-то в этой траве, наверное, лежит. Я следа не вижу, там много было следа. Вот возле дамбы, а тут не видно, поэтому пофиг. Чива. Козы. Тут козы находили. Короче, где-то там остался он в углу, этот заяц. Короче, заяц там. Можно было бы идти его искать, но там лед на канаве. Канаву не перейдешь. А он может перейти и лечь там. Не знаю. Смысла не вижу возвращаться. Козы? Ага. О, лиса, сидит лиса. Где? Лисять. Далеко не вижу. Вот, нет, она идет сюда. Ко мне, ко мне, ко мне. Чё? Сюда смотрит? Идет на нас.
взял. Лисий день. Давай. Давай. Чё? Ко мне. Ко мне, ко мне, ко мне. Молодец. Молодец. Я в шоке. У меня такого никогда в жизни не было, чтобы я за день 2 лисы добыл, а я сегодня за день 3 аж лисы добыл. Лиса совершила фатальную ошибку, то что она не туда побежала после первого моего выстрела, а ринулась через канаву, прыгнула. Как раз тут вода была, где она переплывала, и я успел подбежать и добыть ее. Ну, все-таки 3, но на зайца маловато лисе. Первым выстрелом я, правда, стрелял с 2 нулей, у меня было несколько патронов. Я покупал на лисицу. Я обычно их последними ставлю, 2 нуля. Я с первого с 2 нулей стрельнул. Ну, видно, попал где-то, одна дробина, может, какая попала. Далеко там было, метров, ну, 60, не меньше. Лисий день. Сочи, домой идем. Замерзла девочка. Конечно, в воду прыгнула, такая отчаянная, за этой лисой негодяйкой. Вот такой вот результат нашей сегодняшней охоты. Отстреляли 3 хищника. Ну, такой у меня первый раз в жизни. Обычно я там 1, 2, 3 максимум лисы за сезон стреляю, за год. А то у меня в этом году уже, не знаю, штук 6, наверное. Оценивайте видео, подписывайтесь на канал и увидимся в угоде. Еще надо их раздеть, этих товарищей.